И раз, снова. Здрасте. Этот океан, в который ставил 16-19 планки вместо 49-75. И что-то УКВ в нем так не нравилось, как работает. Скрипел там в 3-4 местах этот КПЕшка маленькая. Пришлось, короче, все разобрать полностью. Разобрал там пластины все, почистил, повыровнял, она какая-то перекособоченная была. Ну, в общем, сейчас нормально. И подстроил маленько контура. И фишка еще была, не было этой самой картонки, которая вот тут на телескопичке. Поставил картонку, намного лучше стало по приему. Ну, потому что входной контур там криво работал. Сейчас пробегусь по-быстрому. Другой и не дальнего. Как хорошо с тобой. Finito, да? Ну, по отклонению индикатора видно, да? Так, что у нас? Это у нас СВ4, СВ5. Зеленский. Confeccionar jugada de ataque. Balón para Areso que la filtra sobre... Ну да ладно. Все, конец кино.